Сьогодні на засіданні постійних комісій розглядали земельні питання. Перше це затвердження ставок земельного податку за використання земельних ділянок. І друге затвердження розмірів орендної плати за земельні ділянки у процентах від нормативно-грошової оцінки земельних ділянок. Блокового голосування не було. Депутати розглядали кожен пункт. А придущому при новому кодексі ета була дів нормативно нормативної оценки. На сьогоднішній дій загласна нова не більше трьох. Но нормативная денежная оценка по сравнению с прошлым годом однозначно изменилась, потому что мы в этом году пользуемся нормативно денежной оценкой, которая утверждена у нас в 2012 году и должна была в 2013, да, в 2013 году и должна была вступить в действие в 2014 году, но была отсрочена. Это во-первых. И во-вторых, по сравнению с 2014 годом, у нас коэффициент индексации 1,249. То есть еще выросла она в 1,249. По сравнению с тем, что утверждалась она в 2013 году. это коэффициент. Это, это, да, да, да. 10%. да, на 25%. Кто за то, чтобы оставить процент единицу, прошу вас. Более детально дивіться завтра в нашем эфире.